Встала с утра, сделала тортик для мужа. Он там на заднем плане стоит. Он любит такие слоеные тортики. И у него сегодня день рождения. Решила его побаловать подарками мы. Что-то уже в последнее время не балуемся и дарить особо нечего, все есть. А какие-то подарила бы какое-нибудь путешествие, но сейчас ничего не известно, куда путешествовать и когда. Поэтому обойдусь на этот раз тортиком, когда все откроется. Там посмотрим насчет подарка. И еще у меня одна радость большая. Наконец-то я нашла, долго искала я эту камеру, замечательное приложение с двойной съемкой. Вернее, не с двойной съемкой, а с переключением. С передней камеры на заднюю во время записи видео. Вот кому надо, пишите мне, я вам расскажу, где и что я нашла. Ну, мало кому надо, я думаю. Те, кому здесь надо, пишут мне в приват. Там спишемся. Сейчас покажу, как это делается. Оп. И все. И я, не отключая видео, переключилась на заднюю камеру. С передней на заднюю. Классно, супер. Осваиваю сейчас пока. Сейчас настрою и посмотрим, как это будет работать. У нас прямо лето-лето наступило. О, машин-то сколько! Наслаждаюсь своей камерой новым приложением. Раз, кнопочкой, и переключилась на дорогу. Раз, и на себя. Все на улице, все тут балдеют. Погода так и шепчет. Дети на велосипедах катаются. Так, я не туда поехала, ё-моё. Заболталась, не туда свернула. Ну ладно, объеду кружок. Exercises. Женщина идет. Как-то вот не смотришь ничего, новости, не слушаешь никого, и все так тихо, мирно. Кажется, если в магазин не заедешь, где по стрелочкам ходить надо, то даже не чувствуется, что что-то где-то такое страшное, как нам преподносят. Меня спрашивали, как я не путаюсь по улицам ездить, по таким, что дома все одинаковые. Одинаковые — это когда ты здесь не живешь, не часто не бываешь. Один раз проехал туда, дома одинаковые, кажется. Так, опять не туда. Что я? Все, мне надо направо, а мне поворачивать, а на самом деле налево. Вот, когда сначала мы переезжаешь в другой район, да, изучаешь его улицы, привыкаешь, а потом, когда привыкнешь, уже по интуиции как-то, даже вот не думаешь, как, заехал куда-то, и ты прям чувствуешь, как надо, куда надо, как надо выехать. Уж у меня так плохо с ориентацией, я на месте могу, плохо ориентируюсь. Мне нужно заучить дорогу, и то так прям чувствуешь, куда надо ехать. Как вот, если думать, что рабочий день, как бы обычный, да, но машин немного меньше, чем раньше было. А так, в принципе, все тихо, спокойно. Погода, когда хорошая, вообще обалденно. Какое дерево обалденное. Обалденный цвет везде. Скоро оно опадет в начале мая, к середине мая. Уже все облетит розовое, белое. Красиво.
красивая, и будет зелень вместо этого. А пока надо наслаждаться. Ну, все ходят, все пешком. Дома не усидеть в такую погоду. Ну, говорят, многие, конечно, с ума сходят. Сидят, трясутся дома и никого не впускают, и никуда не выходят. Ну, это вообще можно с крыши съехать. Еду в магазин. Надо мне на салат черных оливок купить. Нарядный салат люблю делать на праздники. Потом покажу, что у меня получилось. И вот невозможно ездить так вот редко. Не знаю, как-то мы разбаловались, что ли, не знаю. Но невозможно закупиться вот на месяц и вот чтобы тебе, ну, как бы, ничего не надо было в магазине. Все время что-то едешь и все время что-то надо. Вчера Сережа поехал на работу, вызывали его. Я ему список послала. И лень было писать, переписывать. Я его из записной книжки, из ноута скопировала просто и послала ему целый список. А там 2,5 было в этом списке. В одном, значит, в верхнем то, что нужно, а в нижняя часть списка, она уже, как бы, когда отмечаешь, что купил, она туда, продукты туда опускаются, ну, пункты. Я ему написала: возьми то, что написано в верхней части списка. Он взял и купил все, что было написано. То есть я перед этим была в магазине, купила то, что мне надо, и это было в нижней части списка, а он не сориентировался, забыл, пропустил, как обычно, и купил полностью этот список. Короче, у меня забит весь холодильник теперь. Тем не менее, вот сегодня хватило салат делать, у меня черных оливок нет. Чипсы мне там нужны для декорейшн сделать, тоже нет. И вот опять приходится ехать. И крахмал мне нужен еще. Задумала я одну, увидела в интернете, кое-что хочу поменять на окнах. И нужен крахмал. Вот не знаю. Кстати, муки вчера, он сказал, не было в Лидле. В Лидл заходил, заезжал. И сказали, что мы муку не продаем. То есть не просто там нет сейчас, а не продаем. Что за дела, не знаю. Вот, сейчас посмотрю. В этом Лидле, он был в другом, я думаю. И посмотрю, здесь есть, что за фенька. Может, то же самое, что с туалетной бумагой вдруг случилось. Теперь с мукой думаешь и гадаешь, сколько народу стоит. И не так и далеко друг от друга. Вот, и нужен мне крахмал. Ну, если что, если нет, то я его сама сделаю. Вроде его несложно делать из картошки. Так, приехала, сейчас пойду в Лидл. Никуда уже больше не хожу. О, красота. Раз кнопочкой, не надо отключаться. Сейчас схожу здесь, посмотрю, что там есть. Сделала мужу тортик слоеный, он любит. Боюсь, не покажу его. А может, да ладно, покажу. В общем, я его делаю сначала, а потом его нужно так обрезать, декорировать красиво, тортик этот. А он мне кричит: ничего не обрезай, я все это съем. И он у нас всегда такой корявый получается, такой, ну, в общем, увидите. Такие чайники продают красивые, цветастенькие. Не было бы чайника, я бы себе такой сейчас купила. Необычный. Расцветочка такая. Еще бы тостер такой же, но тостеров таких нет.
А муки действительно нет. Это сахар лежит. И все, а муки нет. Интересно, интересно. Яйца есть, но тоже не все. Ну, разобрали уже. Вторая половина дня. А муки почему нет? Интересно. Так, очередь стояла в Lidl на улице. Ну, небольшая такая. Проходили все спокойно. Никто не ждал. Вот. И внутри я там немножко сняла. Муки действительно нет. Все дома хлеб, что ли, печь решили. Такой у меня санитайзер. Вот. В масках никого не было. По-моему, да, не видела никого. Но один мужик кашлял. Так, впереди меня. Ну, так далековато он стоял. Как кашлянул. Блин, думаю, зараз. Вот что за народ. И без маски. Вот я бы маску надела, если бы я болела. И я так остановилась, тормознулась. И никто больше не отреагировал вокруг. Народу так достаточно. Не отреагировал никто. А он остановился и говорит: нет, нет, я не болею, это у меня простуда. Что он напугался. И ходит и покашливает по магазину. Ну, не очень приятно такое время, как бы напряженное. Но уж могли бы, ну, не знаю, конечно. Хотя бы каким-то платком так вот можно нос закрывать. Вот это вот место завязал треугольничком сюда. Что-нибудь придумать, да, если масок уж нет. Ну, не знаю. Как-то вот все несерьезно. И люди несерьезно, и вообще все несерьезно, кажется. Вот. Муки нет, крахмала нет. Что за это? Придется возиться самой крахмал делать. Сейчас картошка есть, сделаю. Хочу. У меня тюль на окнах. В спальне хочу сделать. Увидела такую идею. Она не новая. Вот. Впереди катафалк едет. Вот высокая крыша. Вот здесь вот гробы возят в таких машинах. Вот она сворачивает налево. Что хотела сказать-то? Тюль хочу повесить. Вернее, не люблю эти тряпки на окнах. Тюль, шторы. И вот хочу жалюзи. Все никак у меня жалюзи не получается. Но у меня в спальнях есть, в спальне такие рулончиком с жалюзи. Я пробовала, и тюль сверху висит. Я пробовала тюль совсем убрать. Совсем убрать как-то неуютно. Вернее, в том плане, что напротив, улица узкая, напротив дома стоят. И все на сквозняк, все видно. Вот как-то меня это немножко смущает. Иногда, ну, раздетый пройдешь там или как, все видно насквозь. Никто, конечно, не сидит, не наблюдает на тебя, но все равно. Мало ли. Вот. И хочу эту тюль, такая идея появилась, ее просто клеят на окна. То есть она, получается, так скрадывает все, как тюль. И в то же время она не болтается. И, ну, хочу попробовать. Для этого мне все равно что-то на окнах надо менять. Ну, как бы, если не понравится, ее легко снять. Она водой сбрызгивается и смывается. И хочу попробовать. И вот надо крахмал для этого. Так. Ой, жарко так у нас. Хорошо сегодня. Вчера было хорошо. Я вчера прям загорала даже. Но через 3 дня опять похолодание ожидается. Но я на эти никогда не смотрю погоду здесь на 3 дня даже. Я смотрю ее утром. Потому что на
2-3 дня. Потому что прогноз очень быстро меняется. За несколько дней это вообще бесполезно смотреть. Очень быстро меняется погода. И вот сегодня опять тепло. Красота. Красота. Так, тихо. Там стоит. Че тихо? Такой у нас стол. Не говори. Такой... Не рассказывай. Почему? Это секретная информация. Секретная информация. Шашлычок. Это весь, да? Здесь? Да, весь шашлык налетает. Как вам салатик такой вот? Папаня, ты где? Пойдем есть. Я аж дохнусь. Разошлись наши гости. А Сережа любит мальчишники собирать, поэтому одни мальчишки были. Вот поели сейчас, покажу. Наелись. Даже, ну, в общем, как-то уже мало готовишь, и все равно все не съедается. И до торта даже дело не дошло. Сделала ему тортик такой. Все-таки обрезала, не стала его слушать. Сделала, оформила, а то он корявый-корявый получается. И вот тортик остался на завтра. Так что вот так. Такие пироги. У нас уже темно, уже вечер. Красота. Завтра, по-моему, опять хорошая погода. Мы ее тут считаем на дни, поэтому надо будет успевать загорать, пока солнышко. И мне написали, на юге Англии там растет все, и, ну, что сажается. У нас плохо растет, совсем плохо. Я говорю, я уже рассказывала, что у меня даже салат не могу себе вырастить нормальный. И щавель, и укроп вообще. Пыталась много раз укроп посадить. И как вот он в России рос. Его посадишь, бросишь, он вырастает, зонтики, семена дают, и все, и опадает, и он растет уже как сам по себе. Здесь бесполезно. У меня не растет. И Сережу заставляла сажать, думаю, что у меня рука тяжелая. Никак. Вот, и на этом все. На сегодня все. До завтра. Завтра, может быть, еще что-нибудь поснимаю. Смонтирую это видео, постараюсь утром сделать. И до новых встреч!